Друзья, привет! Поезд, море, что может быть лучше? Снимаю вам стук колес и такой сумасшедший вид из окна. Вот такая вот картина. Поднятые сиденья. В этот раз более комфортабельный купейный вагон. Сейчас я покажу, кому интересно, какие купейные вагоны нынче. Это все полки, там открываются, мягкое сиденье. Такая вот история. Девчуля, я только зашла и думаю, боже, что я теряю время. Мы ведь едем вдоль моря с вами. Только солнце слепит, правда, близится к закату. Сейчас 5:30 по московскому времени. Кто помнит барбарисовый лимонад? Ну, вот я нашла такой домашний. Очень вкусный. Опачки, сейчас мы что-то проезжаем. Интересные места. Такие для дикарей классные. Солнце клонится к закату. Нету берега, сразу отбойники и ЖД пути. Поэтому здесь чисто и нет людей. Такая вот история. Это довольно долго длится. Вот так подсветочка. И подголовники открываются. Ой, стреляют. Вот такая вот фигня. Очень упругая пружина. Как всегда, помните, раньше у меня мой браслет такой бижутерный, на море все такое бижутерное, но нет. Сейчас скажу. Жемчуг, мое колье, которое я сама сделала, я надела. Сумочка моя походная. Я еще не застилала кровать, как вы видите. Загар. Скоро меня, конечно, начнут покидать, но пока бомбический. Вот. Сохнет купальники и мои шляпы. И наверху я купила голубую гортензию и бересклет. Вот такая вот история, девочки. Очень удобные тряпочные сумки, потому что они практически не имеют никакой вес. Вот такая вот история. И сейчас лучше отдавать предпочтение пластиковым чемоданам, потому что на тряпичных много кармашков и очень легко его порезать, подкладку, там все дела. Если у вас там что-то ценное, это ненадежно. Еще у меня нет соседей, поэтому я тут вам снимаю. И знаю, что многим интересно. Русские поезда вот так в пакетах выдается белье, одеяло, подушки. Вот тут полка тоже поднята, и там тоже можно что-то хранить, что-то положить. Мы едем параллельно с каким-то поездом. Опять море из окна. Я села в 5:30, завтра в 7 утра я буду в Кисловодске. Я думаю, что это время я проведу с удовольствием. А еще с нашим любимым карачаевским хычином. Вот, горячий сладкий чай, хычин с сыром. Что может быть прекраснее? Вот так вот, девочки, что мне еще показать из поезда? Да, эти черенки я захватила. Мама будет из них делать новые кусты.
Давайте будем смотреть теперь на море, пока мой телефон опять не улетел из рук. Ой. Немножко посмотрим, а дальше я буду раскладываться, потому что придут соседи. Вау, смотрите! Такие разрозненные пляжи у небольших поселков. О, с той стороны небольшие деревни. Классно. Немного купила сувениров, потом покажу. Подсвечник для мамы, кружку для брата. Что еще? Еще что-то там, так, приколы, короче. Очень ядреный черный перец мне понравился. Наисвежайшие специи, конечно, большой выбор. Но у меня все есть, кроме отличного перца. Вон там дикари как загорают, классно. Пенсионеры молодец, не сидят дома. Поехали на наше море. И нету никакой тут пандемии. Вот смотрите, островок. А так, приближаемся. Это мелкие станции для электричек. Мы едем Адлер-Кисловодский, Владикавказ. К нам в Минводах сюда цепляется приличное количество вагонов из Владикавказа. И дальше едет в сторону Адлера, разворачивается обратно, потом в Минводах опять отцепится, перецепится. И в Кисловодск придет где-то около 6 вагонов. Небольшой состав. Ну, есть разные поезда, разные варианты, как добраться. Ну, это такой оптимальный. Сегодня было очень классное море. Мы с подругой еле вылезли просто. Все сегодня съехали, кроме нее. Она еще будет месяц тусить. Цены резко упадут после 1 числа. И даже после 27-го День туриста отмечается, и сезон закрывается. Ну, закрывается, это значит, будут закрыты магазины, кафе, ларьки. Вы можете просто приехать, просто жить, просто ходить в обычный магнит, пятерочку или красное, белое и ходить на море. Не знаю, видно что-нибудь? Это окно пыльное с той стороны. С этим ничего не поделать, к сожалению. Ну, как народ. Волнорезы. Это такая конструкция, которая рассекает волны, чтобы они с мощностью не бились, а берег не размывали береговую линию. Там, где особенно сильный прибой, как бы это актуально. Так, девчули, мы, кажется, к станции как-то замедляем ход. Я кину чемодан хотя бы под полку. Иначе сейчас мои соседи обалдеют. Скажут, тут что-то тут все завалено, все занято. Посмотрите на этот беспредел. И у меня верхняя полка опять. Барат мне успел схватить последний билет в этот состав. И вот я снимаю вам видосик. Вот это все дикие пляжи между станциями. Да, будет на отбойниках нарисованный знак «Купаться запрещено», но люди все равно купаются, останавливаются, живут в палатках. Это их на собственный страх и риск. Если кто-то погибнет, никто не несет ответственность. Ответственность только на официальном городских пляжах. Там и вышка, там и спасатели, и медпункт. Ну, а все остальное это чистой воды адреналин и собственный риск. Вот такая вот история, возможно, на Черном море. Море было сегодня чрезвычайно ласковое, теплое, прозрачное. Боже мой. Просто не передать словами.
Мне кажется, сейчас мы над таким... Видите, там впереди мост высокий. Сейчас обязательно доедем до туда. Будет с высоты панорама открываться, я так думаю. Или не. Или там шоссе сверху идет. Какое-то интересное строение. В основном здесь монотонная картина. Интереснее, когда едешь в другую сторону, от Туапсе в сторону Анапы. Ну, море в любом случае восхищает. Если ехать в сторону Анапы, там будут персиковые сады, виноградники. А здесь сразу мы прям вплотную к береговой линии. Классно тоже. Везде свой, как сказать, свое очарование. Ага, значит, этот верхний мост для автомобилей. А мы въезжаем в тоннель. Видите? Восточный экспресс въезжает в тоннель. Кавказский экспресс. Сочи Армавир. Не, я бы сказала, даже армянский экспресс. Здесь чрезвычайно большое количество проживает представителей этой национальности. И большинство гостиничного бизнеса тоже это их любимое занятие. В общем, мы въезжаем в тоннель. Вау! Ну, у нас не темно, у нас так. Туннель был не длинный. А знаете, волнорезы не только бетонные, вот так их из каменных глыб тоже накладывают. Естественные, они, конечно, красивее. Там и живность живет в них. Крабы. Сегодня приплывала медуза, она такая подплыла к волнорезу и в щель такая присосалась. И давай оттуда крабов высасывать. Хищница. Интересно было за этим наблюдать. Не знаю, видно или солнце слепит, но что-то я снимаю. Вот так, короче, если вы вечером сядете на поезд, вы еще и в окно моря полюбуйтесь, проведете с красивым видом время, любуясь в окно на этот вечный гипоноз. Ну так вот, армяне занимаются, значит, гостиничным бизнесом. Таксисты абхазы. Вот если сходишь в Лао, прямо такую-то абхазы. Ну вот, какие национальности тут? Адыги, русские. У всех своя миссия, своя ниша в этом курортном бизнесе. Все четко знают свое дело, как говорится. Видите, как бьются об эти огромные глыбы волны? Они разбиваются и не смывают берег. Как хорошо, что у меня пока нет спутников, я могу снять вам стук колес, поезд. Куда-то приближаемся. Вот опять кое-какая береговая линия, и сразу люди. Сразу образовывается пляж. Я успела отхватить маме последний инжир в этом году. Ну, он вообще уже заканчивается. И есть только еще совсем поздний, но он маленький. То, что мы с вами на видео видели, это поздний инжир.
Вот, терпеть его не могу, но некоторые люди просто обожают. Я знаю, там в нем много йода, типа полезно, но какой-то очень приторный продукт. Я полюбила в этом году виноград Изабелла, когда он супер спелый, это что-то непередаваемое. Купила, прихожу у хозяйки, говорю, хотите виноград? Виноградом угощу Изабелла. Она говорит, а у меня вон на заборе плетит. Счастливые люди, говорю, не замерзает виноград. Чую, что мы где-то остановились, давайте посмотрим. Упс. А вы не в курсе, мы где? Черт его знает. Новая станция. Лазаревская? Сейчас навалит народу точно. Мало не покажет. У меня еще нет никого. Да, угу. Посмотрите, как блестит мой жемчуг. Я в нем очень часто опускалась в соленую воду, вот в море, и он подзарядился энергией. Смотрите, как он переливается. Он просто ожил. Это у меня серьги и подвес был. Я сделала ожерельем. И жемчуг подходит к любому платью, сарафану или рубахе. Вообще рекомендую брать с собой в отпуск такой вот летний жемчуг. И настроение поднимает. И сделан серебряный замок. Вообще как комплект получилось, правда? Мне понравилось такое решение. И надела на удачу аквамариновое кольцо с такими вот изумрудами. Они такие холодные, ультрамарин, как этот мой пластмассовый браслет в одном оттенке. Получилось очень красиво. Ну, как сочетается цвет изумрудов. Я люблю холодный оттенок, вы знаете, да? Кто-то любит ярко-зеленый, как Любаша у нас, Субботина. А я люблю вот такие почти что с синевой. И вот когда-то я купила за 100 рублей этот браслет, и у меня он лет 8, наверное. Я всегда его беру с собой на море. Здесь еще была золотая вставка, но она облезла, я ее выкинула. Такая качественная какая-то бижу попалась. Видите, какой цвет обалденный. Супер. И цвет кольца. Голубой, нежно-голубой аквамарин. Ну, это мой камень. Вот так немного про камушки. Вы, наверное, соскучились. Ой, завтра доберусь домой. Сниму вам какой-нибудь видосик с камушками. И вот такая моя веселая сумочка. Этносумка такая. Она и все когда такой в тон. Мятный купальник плюс. И берите обязательно несколько купальников, потому что каждый из них любимый. И когда носишь один каждый день, заносишь, и ты его просто убьешь за это лето. Когда у вас 3-4 купальника, они вроде бы и вам настроение поднимают, они так сильно не изнашиваются и всегда будут вас радовать. Ваши любимые купальники скажут вам спасибо, что они не одни отрабатывают это дело. Потому что часто вижу, как некоторые люди, что там, зачем раздать цвет? Ну, во-первых, фотографии все будут одинаковые. Во-вторых, вам это насточертеет. Во-вторых, он выгорит у вас на веревке каждый день, будете сушить. Вот видите, один ребенок бесился, наконец его отлупили. Наверное, вам слышно, да? Я так рада прям. Я считаю, что отлупить по заднице это очень хороший, доходчивый метод. Я очень поддерживаю. Молодец, мамаша. Так что дальше. Вот такие всякие яркие мои цветные сумки, любимые, я их обожаю. Такая моя любимая сумка в огурцах, яркая, кислотная. Я ее, конечно, уже подзатаскала, но она до того поднимает настроение. Это хлопок, и в нем вещи в ней не нагреваются, особенно когда телефон с собой берешь. Вот и мой любимый тут озерчай, короче. Я взяла в магните мешок, чтобы не покупать пластиковый пакет. А еще в магните было вот такое офигенное кофе. Я не знаю, есть ли оно в других магнитах. Как он называет? Черный сван. Интересно. Сванетия, да? Может, что-то оттуда, а может, с Африки. Черт его знает. А мы стоим, наверное, какой-то поезд пропускаем. Короче, вот такая сумочка. Очень легкая. Наложите тяжелые вещи, сумка вас не будет тяготить. И вот как-то они сочетаются между собой через бирюзовые вот эти все темы. Мне нравится.
Еще такие у меня несколько любимых сумок, они разной формы. Она внутри, клеенка внутри. Она не промокает. Вы можете сложить мокрый купальник, все дела, короче. И она очень высокая, держит форму благодаря целлофану. Вот такие сумки тоже всегда берите, если вам попадается. Очень классная вещь. И ей лет 5. Она очень ноская. Нигде ничего не отрывается. Ручки капитально вшиты. Вообще я балдею с этих сумок. Вот питерские коты мои любимые. Такой влог у нас получился, девчонки. Надеюсь, вы не против. Это такая всегда сумочка тоже поднимет настроение. Вот. И в паре плюс яркий чемодан. Шляпа. О, шляпа. Пару шляпок под ваши купальники, сумки и бижутерию тоже будут поднимать настроение. Каждый божий день, как вы соберетесь и выйдете на берег. И фотки у вас будут яркие. Вот такая вот история, девчонки. Это тоже не из соломки, а из какого-то... Какая-то синтетика, но она так соткана очень рыхло и дышит. И шляпа, ее можно стирать, во-первых. Не как с соломки, когда поносил и выбросил. И она не теряет форму, она буквально неубиваемая. Короче, эти шляпы тоже классные, я их обожаю. Мне очень идут шляпы, у меня их очень много. Ну вот парочку захватила. Такая вот композиция. Правда, неплохо? И если все в холодной гамме, голубые украшения, ультрамарин, голубой цвет, полосочка, джин с такими люрексами. И все будет в тон. Так вот. И всегда берите вещи оверсайз. Я не понимаю, некоторые люди берут трикотажные вещи, майки, эти платья в обтяг. Я никогда не понимаю, в них очень жарко. Они не дышат, они облегают тело, и это не очень некрасиво, и как бы тело перегревается. Только хлопок, только лен. Девочки, мы тронулись. Сейчас мы подъедем, наверное, к Лазаревской. Я сейчас поставлю цветы в воду, и мы продолжим. Вы, конечно, мне скажете, какого черта, Марина, ты болтаешь, а цветы до сих пор без воды. Так, в обе стороны. Вот так вот выглядит уборная часть. А, моя баночка чуть не улетела. Вот такую водичку мы поставим. Ой. Аля. Надеюсь, до утра доживут. Ну вот, для тех, кто смотрит за границей, так, в средней паршивости поезд. Это купейный вагон. Бывают еще более комфортабельные, бывают СВ. Вот. Хорошие. Ну, так себе, короче, пойдет. Вакуумные туалеты. Что у нас там в окошке? В тамбур. Давайте заглянем. Это для Димы кадры. В тамбур, в тамбур. Вот так сейчас выглядит. Курить нельзя в вагонах. Уже второй год как нельзя курить. No smoking. Двери не закрываются. Детка, давай, держись. Вот такие вот поезда нынче. Это, ну так вот, средняя категория, их больше всего. И дверь в обе стороны. Хопс. Это ящик для мусора. Безопасная жизнедеятельность. Так, подгребаем к Лазаревке. Девочки. Бедные мои цветочки. Уже почти крякнули. Так, все, друзья мои. Цветочки мы спрятали вот так. Обычно мне везет с соседями. Я молю, чтобы это были люди без детей. Просто взрослые женщины. Посмотрим. Расскажу потом. Хочу выйти Лазаревское вам показать, если успею. Или хотя бы в окно. Поэтому сейчас приостановлюсь, окей? Ох, славно солнце село, вот что-то видно. А это на окраине вот такие гостиницы. И там пляж с той стороны, и все. Инфраструктуры нет. Как правило, сюда приезжают надолго.
затаривают машину продуктами, короче, на определенный срок, на какой собрались, и тусят. Купаются, жарят шашлыки, выпивают. В общем, проводят время в свое удовольствие люди. Ну что, имеют право. Все пирсы и пирсы, но больно красивый закат. Здорово, великолепно. Вот женщина, ой, да нет, мужчина удочку закидывает. Вон тусовка такая на ленд-крузерах. Посмотрите с другой стороны, какая красота. Ну, такие частные гостиницы, частные дома. Это какая-то была маленькая станция. Так, остановлюсь, чтобы на Лазаревское время хватит. И вы должны видеть эти скалы, какие красивые они сейчас были. Здесь скалы, ну, как разверзаются и начинают вертикально расти плиты из земли, вертикально упираться друг в друга, образовывая такие елочки. Шум колес. Очень это большое местечко, очень застроенное. Очень дорого здесь стоит жилплощадь. Также. Вот мы, кажется, сейчас подъедем к вокзалу скоро. Параллельно идет автобан. Видите, вот трасса, вот это. Ой, что у меня тут? Чернозем под ногтями. Но она очень серпантинистая, не каждый это выдержит. К тому же местами очень узкая, пробки. И просто у кого слабый вестибулярный аппарат, просто только поезд, друзья. Иначе можно не дожить до пункта Б. Можно не дожить. Когда же у меня будет фокус человеческий такой? Вот он, признак капиталистического строя. KFC. Призрак капитализма. О, как шпарит на мотоцикле. Видите, какой большой город Лазаревская. Это была станица или что это было? Деревня. А теперь это громадный город, который ходит вон на холмы, видите? Пальмы, смотрите, как красиво. Ай, чертов фокус, я тебя грохну. Ну-ка, берем фокус. Перемещаем. И не теряем. Задворки. Смотрите, вот и квадраты наверняка под магазины. Уже просто куда ни ткнись, везде магазины. Ну, пандемия дала всем понять, что пора успокоиться. Вы видите эти гигантские кипарисы? Какая красота. И вот сколько было квадратов, столько выкорчевали кипарисов, понимаете? А потом бросили все это дело. Очень жалко, когда жертвуют на деревья. Рынок. Сейчас мы подбираемся к вокзалу. Девочки, я не знаю, где мы, почему до вагона у нас нет. Ой, до вокзал красивый здесь, но мы до него еще не доехали, может, увижу. Ой, девочки, это дом многоэтажный, прямо на берегу моря в Лазаревском. Когда 2 года назад я тут была, он еще только еще закончил строительство. Сейчас посмотрим. Найдем красивый кадр, и я закончу, попрощаюсь с вами.
потому что уже смеркалось, как говорят в литературе. Так, что это за красивые кадры, ё-моё. Девочки, фрегат там, ой, блин. Посмотрите, какой закат, и там этот парусник. Свернутые паруса, правда? Ну, как красиво. Ну, спасибо, Господи, послал нам кадр красивый. Смотрите, какое море идеальное. Вот в Лазаревском. Кто далеко не любит экспериментировать. Такой пляж в Лазаревском. Тыц-тыц. Ну, вот ЖД пути прям над головой. Угу. Закат, смотрите, какой розовый. Красота. Ой-ой, заносит. Вот так мы уходим в закат. Наш армянский экспресс. Потому что Адлер, что у нас? Конечно, Адлер, Владикавказ. Не, Владикавказ нам цепляют по пути. А вот это все вот движуха морская, это с армянскими яйцами ассоциируется. Как сказать, анекдотами там. Все такое. Ночь был армянин. Да? С говором, с акцентом, с музон, который с машин качает. Вот так вот. Это как колоритно, знаете. Молодцы они. Умеют бизнес делать. Ой, море прекрасно. Остановитесь, я пошла. Там где-то стоп-кран. После стоп-крана без штанов оставлен. Там такие штраф сейчас за стоп-краны ложные. Вот лежаки были частного такого гостиницы. И городской пляж. Но это линия заката. Смотрите, какая розовая, прекрасная.